Всем привет! Сегодня 25 июня. Вот Сара Бернар, или незнакомый сорт, цветет таким образом еще. Один из последних. Цветы долго держит, оказывается. Но мне несколько очень даже профессиональных пионоводов написали, что это не Сара Бернар, поэтому будем называть незнакомкой. И нужно будет приобрести мне Сару Бернар, и потом уже сравним. Посмотрим немножко на другие растения. Идет дождь маленький, и маленькую такую прогулочку типа обзор. Это у нас центральная клумба, где из многолетников в основном растут пионы, гортензии, 2-3 лилии и хвойные. Есть гейхеры, гейхереллы, но больше всего на этой клумбе пионов. Есть одна роза, вернее осталась. Раньше тут было посажено много, но я их отсюда убрала, потому что они в отдельной посадке очень плохо зимовали. Это вот третий ирис Snow. Ой, я подпишу название. Вроде помнила, уже забыла. Многие отцвели пионы. Их надо обрезать. Вот я некоторые вот так вот отломила, что не есть хорошо. Но как-то приболела, поэтому пока в сад даже не выходила. Только сегодня добралась до теплицы, подкормила и профилактически обработала биологическим средством от Профита тепличные растения. Это у нас вот так уже отцветает Карин Версан. Мне кажется, что этот сорт соответствует с тем вопросом по двум этим стебелькам. Вдруг каким-то образом, наверное, затесался там другой пион. Вот таким образом мы эту клумбу округлили в этом году. Передняя часть поэтому состоит из молодых растений и смотрится пока не ахти. Я надеюсь, тут вырастут хвойные, которые посажены, укроют землю, вот эти тимьяны и можжевельники, которые лежачие, и будет более-менее симпатично. Хвойные я обычно акцентирую, показываю во время приростов весной, и осенью делаю измерения. И делаю обычно обзор со всеми названиями, размерами, отдельно группируя хвойные. У меня есть видео с прошлого года и с этой весны, поэтому кому интересно, посмотрите. Это вот, чтобы убрать вот эти углы от тротуара, который мы наспех делали, который уже перестал нравиться. Я вот такую клумбу в прошлом году сделала. Она мне очень нравится. Единственный минус то, что в виде мульчи я несколько лет, 3 года, 4, наверное, использовала вот мульчу в виде коры. А у нас очень сильные ветра, и они раскидываются по всему саду, летает эта мульча, и смотрится иногда неопрятно. На этой клумбочке есть можжевельник неизвестный, очень похож на Old Gold, который вот он растет. С горшка СИП-3 растет 3-й год. И очень вот такой вот огромный вырос. Но это был европейский саженец. Купили его в питомнике, в садовом центре. И вот я его в прошлом году пересадила с северной клумбы, с задней клумбы, где более теневая клумба, вот на эту. И здесь ей очень понравилось. На возвышенности растет отлично. Это можжевельник Blue Chip.
Название не буду сильно акцентировать, называть, размеры тоже указывать. Как я уже сказала, я это отдельно делаю, потому что если я буду каждое растение называть, размеры указывать, это мы за один день не закончим. Поэтому, если кому интересно, в комментариях спросите, я все расскажу. Я думаю, договорились. У нас есть несколько барбарис. Ой, барбарис, как они у нас. Ну да, барбарисы же, господи. Чуть-чуть там от сада отошла недельку, и уже название даже растений называю, забываю. Не то что сорта. Это мой любимая Туя Ringold. Вот здесь вот я сделала вот такую вот плавную линию, которая мне тоже очень нравится. А это у нас стенка клематисов. Вот более-менее начал подрастать и цвести этот клематис, варшавская ника. Видимо, все-таки увяданию подвержен. Но вот дожди идут, поэтому я ничем еще не обработала, но или полива не хватало. Полила, вроде бы жив, вроде бы цветет, но некоторые побеги вот поникли, и нижние цветы тоже так и не зацвели. Очень красиво цвел в этом году левый кайзер клематис, тоже в других предыдущих видео. Я вот по всем другим растениям, да, и по стенкам таким общим планом хочу показать. Это вот тоже мой любимый Ниоби клематис. Он любим из-за того, что он очень не капризный, невысокий, очень обильно цветущий, такой очень, очень надежный такой клематис, каким бы я хотела видеть все, но не все в этом устроили меня. Вот президент, кстати, понравился, цветы очень крупные, но пока не ахти цветем. Но он молодой, дадим ему возможность показать себя. А вот доктор Руппель первый год был очень хорош, тоже был такой маленький куст, хорошо цвел, но как вот начал стареть и плохо себя ведет. И он как-то это уже меня немножко пугает. Надо его или убирать, или что-то с ним делать. Это у нас западная клумба получается. Здесь пока только видны туи хвойные и несколько тут маленьких хвойных, ели и гортензии. Тут в основном гортензии. 8 гортензий на этой клумбе растет. Так она издалека выглядит. Это западная у нас клумба. Перед домом находится вот так. Вот у нас северная клумба, которую я сильно тоже не буду показывать, потому что, ну, тут она такая ягодная и молодая, особо не выросла, да. Давайте пройдемте вокруг дома и покажу новую клумбочку. Это вот самая-самая новая клумбочка у нас. Вот буквально самая последняя сформирована тоже, поэтому сорняки тут надо убирать и все. Вот посадили буквально 2 недели назад. Растения маленькие, тут хвойные одни. Но позже я буду и тут и тимьяны, что-то цветущее подсаживать. Здесь у нас хозяйственная часть. Здесь вот случайным образом образованный клумба из ягод. Тоже будем изменения вносить. А это восточная клумба. С окна видная, с кухни. Вот уже стрелки чеснока надо вырезать. Эта сторона у нас восточная. Наверное, сумбурное будет видео. Резко вышла, увидела розы, хотела по розам сделать обзор. А тут дождь пошел. И поэтому хочу просто так пройти по саду, показать чуть-чуть, как сейчас наш сад выглядит, что цветет, и все-таки снять, оставить в истории цветение в этом году роз. Самая вот это тоже молодая клумба.
Ну, это для симметрии. Сверху, если смотреть, вот они две полукруглые, смотрятся как-то хорошо с этой центральной клумбой. Ну, давайте розы покажем. Я для них и включила камеру. Вот какие они у нас красивые. Названия, характеристики я тоже писать не буду. Кому нужна эта информация, можно найти это все в сайте. Пожалуйста, если даже вам не понравилось, лучше не смотрите. Без всяких ожиданий. Просто смотрим, как цветут наши розы. Которые, я помню, буду называть лямеш. Вот здесь уже начал цвести. Вот такие цветы. Очень обильная роза. Но в этом году что-то она припозднилась. Возможно, из-за того, что я ее коротко обрезала. Это Эшли, именитая. Она узенькая, потому что в прошлом году молодая она. Второй год растет. И в прошлом году один побег сильный ветер сломал. Оливия самая первая. Я никакие розы еще не очищала, не обрезала. У нас было несколько дней дождливых, ветреных. Сильно не обвязаны они. Вот уход по ним был в этом году, можно сказать, минимальный. Вот это была роза герцогиня Христиана. Это роза Дафна, очень обильная. Листья пока целые, здоровые. Красиво выглядит очень Дафна в этом году. Красавица. Смотрите, какой цвет приятный. Немного кораллово-розовый. У меня есть подозрение, что камера у меня вся мокрая. Отключусь. Так, Дафну посмотрели. Это лавандер блю. Плетистая роза. Рамблер, если не ошибаюсь. Очень была высокая. Вот 3 метра была в прошлом году. И очень много побегов было. Я ее просто не жалеючи обрезала там. И вот она в этом году, пока вот в первом цветении, вот выглядит так. В жизни глазами вижу более лавандовую розу. А здесь она розово-лавандовая. Вот смотрите, как шикарно в этом году растет. Цветет роза юбилей Санкт-Петербурга. Огромные цветы. Обильная. А вот здесь уже все это Мэритим. Мэритим тоже плетистая. Я ее немного наклонила вот сюда, поэтому она такая кажется низкой. На самом деле у нее высота 2 метра есть. Вот такая у нас обильная принцесса Анна, англичанка. Красавица. Очень красивая роза. Тоже лавандово-розовая, но ближе к розовому. Это у нас Синка де Майя. Здесь очень много роз, которые я выбрала у Галины Баскаковой. Гартен Спас. А вот здесь была Шахерезада. Шахерезада, она на самом деле очень красивая, но у нее мелкие, оказывается, цветы. Или она молодая. Она вот тоже второгодка. И вот так вот выглядит. Тут еще есть красавица. Минерва. Смотрите, сколько бутонов у нее на одном побеге. Камера не передает, к сожалению, цвет. Я надеялась, что поскольку пасмурно идет дождь, будет цвет лучше передавать. Но я вижу прямо вот глазами совсем другой цвет. Он ближе к сиреневому. А так на камеру он как-то более вишневый, да, смотрится. Ну, у кого есть роза, знают. Она становится от солнца седоватой. И больше всего мне даже этот такое вот аккуратное посидение нравится. За ней лавсонг.
Очень тоже красивая роза с огромными цветами. Место, возможно, неудачное, но она была там посажена, поскольку других мест не было. И я ее позже только смогла найти. Я ее с самого начала искала, но мне всегда не доставалось. Это, как-то я забыла, Midnight Blue. Очень обильная малышка. В этом году очень плохо вышла из-под зимы. Она потому что в отдельном укрытии. И хоть розы в этом году у нас все хорошо перезимовали, вот которые под общим укрытием, которые вот именно отдельно, они все равно плохо. Ну вот цветет, видите, прекрасно. Уже некоторые цветы отцветают. Специально оставила их. Да даже не специально, просто не было возможности убрать их, вот эти отцветшие розы. Для тех, кто любит идеальные сады. Это роза, забыла. Напишу уже, это точно подпишу. На самом деле, вот она отсаженная из центральной клумбы роза. Стоит внимания роза, потому что она красивая на самом деле. Ой, где там их цветочек? Она не розовая, не малиновая. Она тоже немного цветом и тоном очень даже похожа на Минерву, но более вишневые. А это... как же я ее забыла? Но она тоже молодая роза. Года 2 ей. Года 2. Всем нашим розам не больше 4 лет. Самой пожилой, вот Анна, ей 4 года, да, принцессе Анне. На этой клумбе больше нету возрастных роз, тут все молодые. Вот которые узкие, низкие, маленькие, им по 2 годика, а вот которые более пышнее и сильнее, да, им по 3 годика. Вот этой розе тоже 3-й год. Она просто сама маленькая. Моя любимка Меритим. Очень ее люблю. За то, что она держит дождь, за то, что она терпит ветер, за то, что она терпит солнце. Очень обильная, не болявая, ну, немного страдает от ветров, насекомых. От этого никто не может спасти, да? Ну, вот так вот мы выглядим с этой стороны. Смотрите, какая Меритим. Как-то она не очень популярная, я знаю. Не все любят, но мне она очень нравится. Потому что это очень хорошая роза. А вот это лавандер блю, если бы я не нашла его у Харченко, я бы его никогда не купила. Просто мне надо было у Харченко купить, и я на все, что успела, у нее купила. И вот лавандер блю повезло, можно сказать. Но эта роза не для меня. Мне такие розы не нравятся. Она быстро отцветает, она обильная, она такая, ну, лепестки легкие, тонкие, слабые, плохо отцветает, грязная вся, с ней столько возни. Ну нет, мне не нужна такая плетистая роза 100%. И тем более, что она обижает вот эту красавицу. Это очень красивая роза. Французское платье, но вот из-за того, что она очень плохо у меня посажена, к сожалению, некуда мне ее отсадить. Вот она между сильнейшими розами Меритим и вот этот лавандер блю, она тут обижена и плохо растет. Солнца ей не хватает, и не нравится это ей место. Я сюда посадила Эмили Бронте, в надежде, что она пересадила из центральной. Вот смотрите, у нее как уже плохо выходила она, но ничего, вроде бы жива, цветет. Но это очень сильная роза. Я думала, она тут всех как-то со всеми справится и сможет быть выше и красивше, чем вот здесь сидевшая другая роза. Александр Пушкин под названием, который я покупала.
Но что-то пока слабенько. Все-таки то, что вот они на втором ряду, им это не помогает. Дафна, конечно, шикарная. Ну, ей тоже 3 года. Так, вот это у нас Ханеджижон. Очень плохо она что-то выглядит в этом году. Из-за того, что ее ветры сильно поломали. Вот я, если в первый год у меня было мало пионов, и я в основном все свое внимание уделяла, как цветет, как отцветает. Бутоны очень красивые. Красивая роза. Цвет такой интересный. Внимание уделяла пионам, розам в первые годы. А в этом году я вот, ну, все только пионы, пионы. Как-то не дорос. Поэтому вот они как есть, так и растут. Особо не подвязаны, не ухожены. И знаете, я их... Зато они молодцы в том, что они после Нового года, ой, зимы, после зимы, я их даже не обрезала. Представляете, это первый раз. Я обычно там прямо все чернеет, что-то такое. И я их прямо сильно-сильно всегда обрезала. А в этом году я вообще там парочку роз только обрезала, а все остальные вот как есть. Возможно, из-за этого они так выглядят не очень хорошо. Нет? Вот эту забыла название. Уже в 3-й раз возвращаюсь к ней и не могу вспомнить. А это у нас Celebrating Life. Тоже очень ароматная роза, но тоже обижает вот это. Господи, как-то ее англичанка. Она на самом деле не плетистая. Но она уже выше плетистых некоторых, видите? И она вот так вот развлекается по всем сторонам. Я ее кембриком подвязала только. По идее, надо бы для нее клетку, наверное, делать. Но тут какого размера клетка нужна? И когда ее ставить, и как ее обрезать. Но я ее каждый год обрезаю по высоте укрытия. Это где-то 50 сантиметров, даже ниже иногда, да? А она все равно вот так вот вымахивает и ложится на всех, всех обижает, на всех лезет. Ну, обильно цветет в этом году. Ну, потому что ей тоже пошел 3-й год или 2-й у нее. 3-й год, наверное. Вот. Дальше пойдем. Пасмурно, дождь все сильнее и сильнее. И тут у нас основной розарий на самом деле, который был первый. Вот эти первые розы, тут уже между ними посажены молодые, пересажены. Но вот первые, это у нас, забыла, подпишу. Самые первые розы, это Blue Parfum. Ее не забыть. Она самая ароматная в нашем саду роза. Она ближе к лиловому цвету. Это роза Артемис. У нее тут две детки, которые выросли, корнесобственные. Вот эти вот. Вот этот цветет. И вот этот тоже детки. Они там у меня есть, но не отсажены. Ice for Gel. Позже всех выходит. 5 высокую плеть дала. Ну вот она сидит, растет во 2-м ряду. И ничего, как-то выживает. Ей даже нравится, как будто. Очень пострадавший Микеланджело вот выдал вот такие побеги. Но это, по-моему, передняя часть, это дети. А вот дети. Ребенок вот цветет. А вот это новые побеги с пенька. Ну вот, видимо, когда не буду укрывать, они могут вот так расти. Если их потом обрезать коротко. Я пока думаю. Это у нас Эптайт. Нет, Twilight Zone. А вот это Эптайт. Передний. Так, Навалис обижает. Эптайт, да. А у Навалис, конечно, цветы и покрупнее, и поароматнее, и повыше. Очень сильная, красивая роза. Лавандово.
лиловый, наверное, да, этот цвет называется, такой светло-сиреневый. Чиппендейл скромненький очень в этом году, очень-очень скромный. Если посмотрите предыдущие видео за предыдущие годы, он там был шикарный, огромный куст с множеством цветов. Вот сзади цветет Александр Пушкин, так называемый, но мне уже несколько человек сказали, что это пересорт, приобретен на Гашенке. Ну и та-дам, показываем Анжелу. Анжелка издалека самая обильная. Самая обильная Анжелка. Очень ароматная наша Анжела. Некоторые говорят, что у них нету запаха, аромата. У нас такой сладковато-фруктовый, приятный аромат имеет он. Ну, когда рядом стоишь, общий аромат слышится, и не скажешь, что это от Анжелы, потому что Навалис ароматный, Айсфагель, Блю парфюм ароматный, да, и получается, не знаешь, от кого запах идет, такой приятный аромат. Но вот Анжела, принюхаться, если очень славно пахнет. Прекрасная роза. Тоже ежегодно обрезаю под укрытие, не оставляю никакие длинные плети. И вот так выросли. Даже Артемис в этом году я обрезала на 40 сантиметров. А вон, видите, как огромный вырос опять. И вот такую длинную плеть дала Анжела. А это Дездемона. Я все думала, она уже отцветает, но смотрите, ну где отцветает эта девочка? Это милашка. Ее и жуки ели, и под дождями, и под ветрами, и под солнцем. Но все терпит. Умничка. Еще смотрите, как хорошо очищается. Ну, снизу грязно, но это быстро как-то уходит. Издалека всегда нарядная такая. Вообще не видно то, что цветы отцвели. Дездемона, англичанка. Невысокая, но уже широкая. Вот у нас клумба где-то вот эта внутренняя ширина, кажется, 1,10 или 1,20 м. Вот она ее всю заняла. И вот так тоже где-то около метра. А рядом тоже такое же пиановидный цветок у розы Академия. Это тоже очень любимая роза. Смотрите, какой центр у нее. Ой, ее, наверное, издалека надо. Ну вот она такая очень яркая, тоже как меритим. И сидеет немного, да? Белые есть вот кончики лепестков. Это вот чуть-чуть солнце посветило, и она так сидеет. А так она поначалу более малиновая выходит. Но она еще не открылась от того, что вот дожди идут, да? На солнце она прямо раскрывается. Вот она 1,50 м точно есть высоту, в ширину 1 метр. А, смотрите, Дездемона-то один побег дала около метра. Вот. А это Академия. Тоже малоизвестная роза, малопопулярная, но очень крепкая, очень здоровая, очень красивая. У нее листья такие крупные, зеленые. Мне очень нравится эта роза. И она тоже очень обильно цветет. Вот здесь вот чуть-чуть выглядывает вот между ними посаженная во втором ряду Мэриэн. Похожая тоже должна была быть на Чиппендейл, но у нее цвет более глубокий, такой более насыщенный оранжево-розовый, чем у Чиппендейла. У нее посветлее розовый. А вот, кстати, как отцветает Академия. Ну, надо убирать лепестки, да, по идее. Вот когда они вот так остаются на листьях, это
вредит листьям, они портят, и потом листья начинают портиться. Поэтому лепестки убираем, очищаем, а потом уже когда при обрезании там каждой розе особенный подход, там целая наука. Я каждый раз уже 4-й год обрезаю и смотрю видео Галины Баскаковой. У нее самые лучшие видео по обрезке, по уходу роз. И она мой первый учитель. И как она велела, как говорится, так и делаю. И все у меня отлично пока идет. Несмотря на то, что у нее Воронеж был, а у нас Ленинградская область. Это Рапсодия in Blue. Тоже очень любимая роза. Но она сиреневая, не малиновая. А тут она вообще розовая. На видео я вижу. Сиреневая она. Ну, вообще не передает камера. У нее прекрасный цвет. Тоже очень высокая. 1,20-1,30 м. Даже лилию переросла. Видите? Сзади вон там лилия торчит. Она должна бы скоро зацвести. А что это с ней, кстати? Как-то у нее цветы вниз пошли. Надо разобраться. Может, какой-то лилейная муха появилась у нас. Или она так открывается. Вон лилия высокая. Это вообще 1,70 м, по-моему, высоту. Мне приходится камеру наверх поднимать. Вот. Надо лилии посмотреть. Ну, вот собираюсь актарой пролечить, но пока погода не дает. Это татон. Видели, да, листья у нее как испортились? Это или клещ, или какое-то заболевание, но вот ультором я прошла, и вроде бы остальные листья здоровые. Все-таки думаю, клещ. И роза зацвела вся. Но у нее покрупнее цветы. Сантиметров 10. Оранжевые. Другого цвета тут нету. Ну, передается. И вот с сиреневым Rhapsody in Blue они смотрятся очень хорошо. А вот я видела у Инны очень хорошую эту розу. А у нас вон, господи, опять название забыла. Да потому что она ни о чем. Ну вот даже название не могу из-за этого. Пис какой-то. Мир, то есть. И вот тоже 2 года этой розе. Вроде начала так активно хорошо. Но вот эти розы наклонились, ее загородили здоровые спереди, которые должны были быть не выше 80 сантиметров по заявленным размерам. Ну и где они? 1,20 м, метр как минимум. Это у нас англичанка, юбилей. Фу, нет, забыла название. Напишу. Известная очень. Очень много розового в этом году. От погоды это зависит, цвет, видимо. Название забыла я. Сейчас вроде пролистала свой список роз названий, чтобы не позориться своим забытьем. Ну вот забыла. А ее нельзя забыть. Августа Луиза. Августа Луиза. Очень обильно в этом году тоже цветет. Шикарная роза. Огромные цветы. 13-14 сантиметров самые крупные. Давно цветет, уже отцветает. Вот полностью цветущей я ее не сфотографировала, не смогла. Смотрите, она даже кучерявая немножко. Вот и не падай сюда. А вот этот цветок в этом году, кстати, дольше цветы держит. Она уже повзрослела, 3-й год получается. И цветочки дольше держит. Так, в первые 2 года 1 день и отлетели лепестки. В 1 день это же что? Ни о чем. Хоть бы 3 дня. Но в этом году как бы держится. Ну и прохладно у нас, поэтому. Ну все, розы закончились. Цветущие. Вот так общим планом. Розарий 2, розовая клумба и розовая клумба 1. Ну вот Артемис что-то запоздал. Ну не что-то, а потому что я и коротко обрезала. И он позже зацветет. Но он там вообще полностью зацветет. Он тоже очень обильный.
Артемис этот. Но мне он не нравится. Лошадь такая сильная, большая роза. И, оказывается, маленькие розы с крупными цветами мне нравятся. Ну, или с мелкими, но обильными. Мы же не знаем поначалу, когда их сажаем, как что хотим. Роза и роза, розы все красивые, да, которые нам дарят. А те, которые в саду растут, это другие розы. Это не срезочные, а садовые. И они по-другому выглядят. Так, перейдем на заднюю клумбу. Здесь у нас отсюда юг. С этой стороны у нас запад. Розы с запада закрыты забором от ветров. Поэтому это место им очень удачное. Единственный минус в том, что вот от прохожих, проезжающих, они нас не загораживают, особенно зимой. Пион хайлайт. Отцветаем вот таким образом. И даже отцветающий хайлайт прекрасен. Этот пион прямо должен быть в каждом саду, мне кажется. Мало того, что у него такой цвет очень оригинальный, бордовый, не красный. Он такой прямо очень колоритный, красивый, видный. И прям все заходят и: о, это что такое? Вот так замечают. Здесь, кстати, две розы. Это кардана, но она позже зацветет. Но здесь они больше мучаются тем. Это адмирал. Адмирал я вообще коротко обрезала, потому что тоже из зимы плохо вышел. Ну, может, место найдем. Я вот все опять буду отсаживать лилии и буду туда пересаживать вот эти одиночные посадки роз. И они, в принципе, претенденты первые, потому что они тут затеряются и тут им не нравится, солнца не хватает. И вот эти яблони вырастет, пасконники. Тут очень сильные растения, забивают их. Поэтому буду пересаживать эти красивые розы. Они хоть красные. Единственное их, как говорится, их вина в том, что они красные. А красные цветы нравятся моему мужу, но не мне. Это у нас анжелчик отцветает. Смотрите, как хупсичка выросла. Хупси первая наша сортовая ель. Вот такая огромная. В этом году прирост где-то на глаз, если сказать, будет, наверное, 40 сантиметров. Основной вот лидер. О, дельфиниум зацвел. Подойдем к нему. Так-то он красивый. Я их два вида сажала. Один розовый, один синий. Название не помню. Я даже не знаю, записывала я их или нет. Но розовый после зимы не вышел, кажется, или на ветру сломался. А синий вот живучий оказался. Не сдается, а растет и растет. А я его все хочу пересадить на видное место. Или к розам, или куда. Но что-то все. Гортензии вот так вот из черенка. О, цвести собирается. Это, по-моему, даже скайфол у меня. Соседкин. Череночек. Ну, гортензии чуть попозже, да, покажу. Я их даже не нормировала. Вот 22-го думала буду. И потом слегла. Слегла, и вот только прихожу в себя. Это роза. Тоже есть роза тут одиночная. Ой, опять забыла название. Ну, она вот очень долго запрягается. Потом зацветет, не зацветет, непонятно. Цветет, только как будто бутоны раскрылись, а это она цветет так. Ну, как безобразно выглядит. Отцветший цветок надо убрать. Светсикстин. Вот так уже у нас снова поломались рябины. Вот ветры были. Я постоянно убираю вот эти сломанные ветки. А они каждый раз появляются новые. Дюрин уже очень сильно оброс. Смотрите, сколько побегов вот от черемихи виргинской Шуберта. Их надо все не просто вот так обрезать под уровень земли, да, а чуть-чуть подкопать, обрезать. Тут еще я должна вот спереди в прошлом году посадила спирею. Ватереры, по-моему. Как это называется? Ага. И ее вот подстричь хочу. Тут маленький бордюрчик такой.
И вот эта черемуха, она уже бордовая становится. А дюрин надо вот эти вот все пасынки, которые выросли, убрать. Работы в саду очень много. Так что это тоже надо убрать. Здесь вот на этой клумбе я хочу показать последний пион Джакорма. Зацвел 21 числа. И вот с тех пор, сегодня какое, 25-е, да, сказала? Вот он стоит такой. Ой, 24-е или... Даже дату не знаю, кажется. Вот же корма. Ну, в этом году, конечно, цветочков больше, поэтому они поменьше. В прошлом году один единственный цветок был 25 сантиметров. Вот такая джакорма. Но ей не повезло. После того, как он зацвел, был один день сухой, без дождя, да, но с ветром сильным. И также у нее вон там несколько побегов со цветами поломались. А тут еще тут ветра. Но, слава богу, вот эти бутоны выдержали цветы. И потом вот уже сколько дней идет дождь постоянно. А он все цветет. И ничего вроде бы не сильно испортился. Ну, мадам де Верневиль надо обрезать. Ну, тут есть вот боковые цветы выросли. Если обрезать вот эти основные, да, наверное, будет аккуратнее смотреться. Сейчас, наверное, начну, кстати. А вот эта роза. Ой, пион. Фу, надо мужа звать. Бронзовка опять гадина сидит. Которые прям белый, да, кажется? Еще и ирисы цветут. Ирисы отцветают, но красивые ирисы. Надо ирисы отсаживать. То есть в саду работы у нас меньше не становится, да? А, здесь еще роза же есть. Как же ее забыла? Я опять чуть ее не забыла. Это Heavenly Pink. Правильно, надеюсь, называю. Если неправильно, подпишу. Вот такая маленькая мускусная роза. Ну, она очень обильная. Ее подружка была Динки. Ну, кто давно у меня подписан, те знают. Она заболела. Мы ее все-таки жалели, лечили. Ну, выкорчевали. Не стали мучить ни себя, ни ее. Вот так вот бывает в жизни. И пионы смотрю. Вот там вижу у некоторых и вирусы есть, и все. И боюсь, и касса в первый год они не проявляются, и во второй год могут не показать. И потом бах, на пятый, шестой, когда пион очень хорошо цветет, они проявляются. Ну, обидно же. Вот со всеми глаз да глаз нужен внимание. О, вот, пожалуйста. Если видео бы не снимала, то не видела бы. Это кто? Ветер сломал или болеет? Что это? Видите? Что это? Вот целый побег. Что-то с ним стало. Разбираться надо. Но эта роза хорошая, но она вот сейчас неудачный период, в смысле не полностью цветет, и она не так ошеломляюще выглядит. Но это прекрасная роза. Она у меня даже не обвязана в этом году, кажется. Да, я на нее даже ничего не одела, потому что она бы и не поместилась. Она очень широкая. Я ее вот беру, даже листья не убираю, потому что ну нереально эти листья все убрать, да? При всей моей нудности там, желании все сделать чисто хорошо, но у меня сил не хватает. Я ее беру вот так, завязываю грубо, да, веревкой, когда укрываю, и сильно наклоняю, и потом вот этими стеклопластиковыми арматурами загибаю и закрываю. Закрываю кое-как, кое-где и забываю. А потом ее поднимаю, открываю, и она вся такая зеленая, вся уже на листьях. Ну, просто отличная роза. Отличная. Даже для нашего климата она вот себя очень хорошо ведет. Ну, хорошая роза. И нужно ее прямо вот солировать, чтобы она не в этой вот каше, да, росла. А где-то отдельно вот на зеленом лужке или какой-то выделенной клумбе она бы очень красиво бы выглядела.
Но зимой зимовала, возможно, хуже бы, не укрытая вокруг разных растений. Поэтому надо было, возможно, даже в 3 слоя укрывать. Но спасет ли это, не знаю. На сосну Шверина заодно посмотрим, которая, смотрите, какая уже побег вот этот литер. 50 сантиметров. 50 сантиметров. Это что такое? И вот эти, да, тоже по 20-30. Ой, а листья, эти хвоинки все равно есть какие-то желтоватые. Так-то она же голубоватая, но вот такая. У нас обычная, обыкновенная, да, сосна голубее, чем вот эта Шверина. Потому что у Шверина очень много желтеющих хвои. Вот эти, которые длинные, красивые должны, они по весне уже вышли. Она укрытая всю зиму с теняющей сеткой, с опорой была. Зимовала, да? Ну и вот. Это видовая сосна. Не Витхорст. Вот так. Армерии цветут. В прошлом году, вот, которые пересаживала. Я тут уже другие, которые сохранила. Которые покрупнее, это я в горшках сохранила. Потому что тут они высохли по весне на ветру. Ну, в принципе, неплохо, да? Тут бордюрчик тоже. Потому что тут мельче ничего я и не придумала. А тут еще бы что-то отсадить. Откуда-то надо будет. Или вот этот отсадить, который живучка завоевала. Пиончик этот жив. А вот этот, кстати, самый первый Blushing Princess. Смотрите, скайкол какой. Ой, цвести рано собирается. Молодечко. Вот Blushing Princess. Один цветок убрала, второй засушила сама. Ну, в смысле, как убрала? Она же отцвела. Мы же увидели ее в этом году. А морозник до сих пор цветет. Это что за растение такое? Очень даже хорошее растение оказалось. А вот эти, которые в прошлом году я в П9 покупала, гортензии все, да, тоже собираются цвести. О, название стирается. Чтобы потом опять не мучиться забыванием, надо будет обновить их. Хотя бы подглядеть можно. Смотрите, и этот собирается. Тут, в общем, вот эта металлика. Да, по-моему, граффити, да. Цвести собирается. Это My Flower Иванова. Я покупаю гортензии. Если покупаю. И у нее всегда саженцы отличные. Юлия молодец. У нее все прекрасные. Это Diamond Rouge. Diamond Rouge неизвестно. Не хочет, кажется. Но это вот шалфей, может, дубравный. Закрывает солнце. Что-то не видно так, чтобы было. Ну все. Опять сюда пошла, да? Всем всего хорошего. Вот такая сумбурная у меня прогулка получилась. Очень длинная. Наверное, очень скучная, нудная будет. Но кому не интересно, те, надеюсь, выйдут. Лишь бы меня тут опять не обхаяли, не поругали. Ну, если даже поругают, ладно, комментарии добавят. Надо к этому так относиться, я думаю. Вишни начали цвести. Первый урожай клубники и жимолости собрали. Насекомых надо изгнать. Всем прекрасных летних дней, успехов в садовых и жизненных делах. Мира и добра нам. Пока.